Салют, Арава! Добро пожаловать на канал Блогерский обход. И сегодня я наконец вам расскажу о том же, что случилось во время стрима, который был буквально в прошлый вторник. Дело в том, что меня просто завалили вопросами, и я бы хотел ответить на большинство из них, чтобы вы поняли, что же все-таки наконец случилось. Но перед тем, как мы начнем просмотр, ребята, я вам хочу кое-что сказать. Друг мой, подпишись на канал очень классного сталкера. Парень посещает интересные локации. Тут вам и брошенная техника, мрачные подземки и бомбоубежища, локации за границей, а также экстремальные увлечения. Я думаю, канал Злого Кота достоин твоего внимания. Ссылки, как всегда, в описании. Меня буквально завалили вопросами, что же все-таки случилось и почему ребята так рьяно рвались на заброшку, на которой я планировал провести стрим. Всем салют, Арава. Извините, что задержался, у нас тут возник некоторый травл. Дело в том, что тут нарисовались алкаши местные. В общем, произошел неприятный конфуз. Походу, они сейчас нарисуются сюда, может произойти неприятный случай. Так что, если что, будете в прямом эфире видеть, как я тут пиздюлей получаю. В прямом смысле этого слова. Сука, не сюда идут. Те, кто давно на моем канале, знают прекрасно, что прежде чем начать стрим либо съемку, я всегда делаю обследование помещения, чтобы убедиться в том, что в данном помещении нет человека, животных, кто может помешать съемке, стриму и так далее. Поэтому, когда я делал разведку, я засветил свое местоположение, и, соответственно, эти ребята увидели меня и решили узнать о том, кто же все-таки находится в помещении. Они стоят, строят планы, как меня въебать. Сука. Блять, боюсь, они сорвут стрим. Вон они стоят. Сука, сорвется стрима, будет вообще печально. Сука, не сюда идут. Сука, они стены ломают. Блядь. Они ломают стены. Пытается вломиться сюда. Я бы с удовольствием ушел, но там выход единственный. Я не хочу сказать, что я испугался за свою жизнь и здоровье. Просто проблема в том, что со мной было оборудование довольно дорогое. На это оборудование мы собирали всем каналам. Большинство подписчиков внес свою лепту в развитие нашего канала на покупку оборудования, на покупку всяких приблуд, примочек. Естественно, они стоят очень дорого, и мне стало за это оборудование довольно страшно. И поэтому я не мог просто так взять и выйти им навстречу. Понимал, что начинать трансляцию это уже было довольно глупо, но я все-таки поспешил начать трансляцию, потому что я знал, рано или поздно мне придется отбиваться, и я хотел бы, чтобы все это видели в прямом эфире, иначе бы мне никто не поверил. А в особенности, если бы мне пришлось применять оружие, которое я ношу с собой. Стрим это была плохая идея. Я знал, что включать свет это прям не вариант. Все нормально, я вышел, я выбрался. Но это было жестко. Тут я столько что такое кино было. Это был вообще абзац. Честно, я труханул просто. Я реально труханул, потому что я испугался.
Я боялся больше всего, что мне придется доставать вот это. Я не хочу его использовать только в крайних случаях и только с конкретным риском для жизни. Идти на рожон я точно не хочу. Многие писали в комментариях, почему я не достал оружие и не начал стрелять. Те, кто знает свод законов Российской Федерации, знают прекрасно, что применять оружие можно только в том случае, если у тебя реальная угроза для жизни. Тем более я блогер, тем более я человек медийный, да, и моему примеру могут пойти люди, которые не совсем дружат с головой и начать в разные стороны размахивать, повредив себя и, возможно, кого-то из окружающих, чего допускать нельзя ни в коем случае. Поэтому я должен сохранять спокойствие, рассудительность до самого победного конца, до тех пор, пока у меня реально не будет угрозы для жизни. Вы сами понимаете, я прихожу на заброшку в центр города, и перед началом стрима я должен был убедиться, что никого не будет. Пока, блядь, убеждался, нарвался на этих дебилов. Ну и, естественно, они меня и захотели прищучить. Я еще та заноза в заднице. Покуда случился такой конфуз с ребятами, я подумал, что все-таки грамотнее всего будет где-нибудь спрятаться, затаиться до тех пор, пока ребята не уйдут. Но на всякий случай держал ухо востро и ждал момента, когда я смогу позвать подписчика своего на помощь, Александра, которого, кстати, на нашем канале благодаря этому стриму уже окрестили героем. Александр, ты здесь? Отпишись, пожалуйста. Если вдруг что-то случится, будешь меня спасать. Сейчас приедет человек, подписчик мой, попадет в прямой эфир. Я человека зря потревожил, вот что меня больше всего беспокоит. Здорово, дружище, потревожил тебя, выдернул, здоровенько. Ты меня предупреждал, но я же дурак, не послушал. Знакомьтесь, это Александр, подписчик. Вот он, спаситель мой. Человек, который меня просто спас на данный момент, выручил. Если бы не он, я бы не чувствовал бы себя так уверенно. Пока эти неадекваты, я не знаю, как еще назвать, их было порядка человек, наверное, 12, если я не ошибаюсь. Если посмотреть на толпу, которую я заметил, которая стояла на перекрестке, примерное количество парней, человек 8 и 3 девушки. Собственно, эти ребята и рванули взламывать помещение. Так все-таки хорошо, что у ребят подобного формата все-таки мозгов чуть-чуть меньше, чем у обычного человека. Потому что им не хватило тямы просто взять, обойти помещение и найти тот вход, через который я попал внутрь. Так, что ж, ребят, вот она та самая общага, в которой все это случилось. Вот оно то самое злополучное окно. Да, первое, второе, третье. Вот оно. Четвертое окно, которое ребята благополучно выбили. Там находится сгоревшее окно, где был дикий пожар. К сожалению, видно плохо, так как света мало, и я неподготовленный был. Там вот тоже еще одно сгоревшее окно. Также я не знаю, на что рассчитывали ребята, пытаясь выбить вот эту дверь. Металлическую дверь выколотить. И я не знаю, зачем они все это дело делали. Самое что забавное, вход в помещение находился у них под носом, что доказывает их не очень хорошие умственные способности. Я не знаю, почему им не хватило мозгов обойти помещение и проверить, есть ли тут вход, ведь я же как-то попал в это помещение. А вход находился с задней стороны здания. Мне не пришлось залазить через окна, мне не пришлось там пробираться и прочее. Вход был. И что еще более забавно, когда я находился на первом этаже под лестничной площадкой, я слышал, как кто-то громил второй этаж. Эти уроды бомбят общагу. Они пиздец крушат там, я тебе говорю.
что впоследствии оказалось, что они просто кидали камни по стеклам. И даже в этот момент они не заметили, что там есть вход. Как стало понятно из трансляции, мне удалось выбраться без проблем и со спокойной совестью дождался Александра, и он забрал меня с этого злополучного места. Однако я хочу сказать, что это место оставляет довольно много вопросов. Один из этих вопросов – это яма в помещении. Как вы думаете, ребят, почему посреди дома на первом этаже в заброшенной общаге находится яма, отдаленно похожая на могилу? Вот он грунт выкопанный, вот она яма. На самом деле я очень сомневаюсь, что была предназначена для того, чтобы закопать в нем сокровища. Вопрос, что это, блядь, такое? Для чего копалась эта яма, мне, честно говоря, сложно вообще понять. Почему? Потому что в помещении, в доме, в заброшенном доме, яма, похожая на могилу, размером с взрослого человека, довольно глубокая. И вот сложно вообще даже представить, для чего создавалась эта яма. И вопросов на самом деле намного больше, чем ответов. Поэтому я вернусь в это здание, но уже с новой рубрикой «Поступим немного умнее». Я буду ходить в полной темноте и попытаемся понять, что с этим зданием не так. Ну а теперь переходим к паранормальной части нашего стрима. Так как стрим на заброшке не совсем удался, я не мог просто так оставить это дело, поэтому хотелось продолжения. Ну и, соответственно, мы с Александром решили рвануть в заброшенный госпиталь, в котором мы уже были. Прям пугающими моментами встречает. Вы готовы? Ухаха. Но я думаю, что понятно, там всего лишь стены, ничего особенного. И никто не ожидал, что может что-то произойти, так как это место в принципе ничем не примечательно. До того момента, пока случилось вот это. Здесь кто-нибудь есть? Вы сейчас все это слышали? Это пиздец. Вы сейчас это пиздец все слышите? Да, блядь, что сейчас? Я зашел в помещение, как бы просто пообщаться с вами, потому что я был уверен, что ничего в этом месте случиться не может. Но данное мычание меня просто-напросто повергло в шок. Изначально люди подумали, что это делаю я. Да, то самое глупое выражение лица, с которым я стоял, прислушиваясь к звукам и пытаясь разглядеть в лицевой камере кого-нибудь позади меня, это было действительно глупо. Да. Ну а теперь очень интересный момент, который поверг в шок нас всех. Всех, кто был на стриме. Меня, в том числе Александра. Здесь я сомневаюсь вообще, что может что-то произойти. Гудение, конечно, странное было. Довольно пугающее. Тем более там эта трасса. Это был не я, ребят. Честно, это был не я сейчас.
Кто-нибудь есть здесь? Эй, ребят! Люди! Товарищи бомжи! Эй, кто здесь? Эй! О. Люди! Эй! Эй! Есть кто-то? Я не могу понять, откуда звук. В этом-то и прикол, ребят. Тут посмотрите вокруг, просто поймите. Здесь просто локация такая, что она... Знаете, почему исключается факт того, что это был живой человек? По одной простой причине, потому что... Давайте мы обратим внимание на акустику. Я сейчас рекомендую вам одеть наушники и прислушаться к звукам. Проблема в том, что мой голос в комнате звучал довольно глухим эхом, если оно вообще там присутствует. А кашель был более протяжным. То есть такое ощущение, как будто он доносился в каком-то большом зале. Кто-нибудь есть здесь? Эй, ребят! Здравствуйте. Плюс ко всему прочему, если присмотреться к помещению, то там продол, да, вот это вот яма, труба, которая, кстати, закрыта, в трубе там быть никого не должно, акустика там довольно спокойная, то есть эхо быть не может, и, следовательно, если прислушаться, если посмотреть внимательно, то когда я нахожусь в комнате, кашель громче, когда я выхожу из комнаты, кашель становится тише. Здравствуйте. Есть кто-то? Когда пришел Александр, мы осмотрели полностью каждый уголок. Мы проверили все возможные места, где мог находиться человек. Но человека мы там не нашли. И как бы мы ни хотели, как бы мы ни пытались это объяснить, вопросов намного больше, чем ответов. Так что, ребята, пишите свое мнение в комментариях, что вы думаете на этот счет. Также ставьте лайки обязательно, подписывайтесь на канал, рассказывайте об этом своим друзьям. Возможно, ваши друзья подскажут, что это могло быть и с чем это связано. Ну и отвечу на один из самых популярных вопросов, которые меня тоже часто задают. Почему я здороваюсь с вами? Салют, Арава. Я так выражаю вам свое благополучие, что ли. Салют, Арава, если говорить дословно, то... Огромный пламенный вам привет, дорогие подписчики моего канала, всего лишь в 2 словах. Я не знаю, возможно, это глупо, но на самом деле это забавно. Ну, на сегодня все. Если я что-то упустил, я думаю, что в ближайшее время я проведу трансляцию, мы с вами пообщаемся, поговорим, я отвечу вам на вопросы, ну а там дальше будет видно. Увидимся с вами через неделю. Пока. Короче, ситуация такая. Я подумал, решил. А никто из блогеров, которые снимают видосы паранормального характера, еще не выкладывал комментарии в конце выпуска. Я такой подумал и решил, а почему бы нам не сделать так?
Если вам понравилась эта идея, то пишите как можно больше интересных комментариев, а я пока выпишу парочку комментариев из прошлого стрима. Покедова.